Итак, у нас есть список приложений, например, там. Хорошая идея. А у нас есть люди, которые помогали вам сегодня, целый день. Надеюсь, хорошо помогали. Я верю, что это было. Спасибо. именно они будут э, выбирать, за кого мы громче аплодируем. А я буду называть приложение в том порядке, в котором они выступали. И таким образом мы выберем команду или человека отдельно, который победит. Итак, от громкости ваших аплодисментов сейчас зависит Э, судьба победителя Хакатона. Не, еще не Можно? Стандартный фоновый Зусей все силы чтобы знал, який максимум. Так будет честно. Давайте среднее такое, ну средненькое похлопаем. Да, да. А теперь, если вам понравилось, похлопайте. Типа, совсем отстойный. Вообще никому. Нет надеюсь таких не будет а, мы за котенка голос не слышали давайте за котенка и за 16-ю 16 команду яма качества дорог а, приложение номер восемь приложение команды номер восемь отключение звука по координатам Приложение от команды номер 7 локальные скидки. Приложение команды номер 12 локальный летит. Приложение команды номер 11. Мобильный банкинг. Приложение команды номер 10. Картина на стенку. Приложение команды номер 15. Синхронизация встреч. Приложение команды номер 14, Перезвони маме. Приложение команды номер два. Визит Ливиу. Приложение команды номер один. Геошопинг. А, да, okay. а, приложение команды номер три. Киев метро. Команда номер пять. Это цитаты. Приложение команды номер шесть. Статус ВКонтакте контакте <связывающие> а, И Приложение команды номер ноль. Вот Мы так ответили индивидуалом. Две два телефона, которые ищут друг друга. Я хочу проголосовать еще раз за перезвони маму, за ямы и

Прощайте, барабан. Я бы качество дорог и хотел так познакомиться. Локальный Лэтитюд. Перед за ним Кирилл. Знаете, что надо голосовать? Чтобы те, кто участвует, за себя не голосовали. Значит, команда номер 16, поднимите руки. Команда номер 14, поднимите руки. Вот эти команды сейчас не хлопают. А почему? Потому что они не хлопают. А номер два. Да, 16 не хлопает. Вы, кто видит, что на 16 хлопает, то все. Пиши проблему. не бейте. Самое <свят> да, качество дороги котенок в одном лице. <плодисмент> Перезвони маме. Видит Льюив? А, а видит сейчас да. Ой, команда номер... Да. номер два тоже не хлопает сейчас. Я команда номер два. Вот все. тебя не Команда номер два, видит Льюив. Зато Значит, как мы хорошо хлопаем. Зато как мы хлопаем. Всем.

Мы тут махнем. Чуваки, мы вышли в финал. Супер финал. Не-не-не-не, то был просто А Давайте еще Нет, серьезно, трудно определить. Давайте определим условия. За что хлопаем. Вот серьезно, конкурс-то о чем? За то, что у нас такие хорошие судьи. Победители. <свят> а теперь серьезно, смотрите, о чем речь? О том, что, ну, давайте так, мы разработали идею предложения, которая в конце концов станет предложением настоящим, ну, буквах, да? И давайте поймем и будет установлено либо на локальные, на локальные устройства. И продвинет эти устройства, платформу Android и вас с этим делом для реальных пользователей. Либо оно станет общемировой какой-то вещью и, и, и продвинется в мире. Короче говоря, представьте себе, вы другие люди, которые, может быть, там, кого-то еще, кто будет этим пользоваться. Подумайте об этих трех. А потом подумайте, за что вы будете хлопать. За котенок. Два приложения в одной команде. Я хочу сказать... Я хочу сказать маленький контекст. Как делались эти приложения, возможно, вы будете хлопать по-другому. Эта команда познакомилась сегодня, я получила массу удовольствия, пока мы были вместе с этой командой. Эта команда э, была в очень... в этой команде было много участников, было сколько у вас, 5 человек. Это, это приложение ходили 5 человек достаточно высокого уровня квалификации. Мы к ним ходили за 3D, мы ко всем ходили за 3D, так вот 3 человека встали и пошли искать причину, что случилось в 3D. То есть это команда вот такого вот уровня, которая познакомилась сегодня и пришла сегодня, села на диванчике, сама организовалась, нашла себе место, все сделала, придумала приложение, выбрала, у них было 4 идеи. Кошечка это был фан. на самом деле кошечка был фан, когда сказали, что, что еще... О, о да деле, кошечка создавалась, хорошо, Это фан последние 5-15 минут. Да. Потому что они вам дали не Фаном, но приложение будет реально развиваться. Нет. На самом деле идея была в основном мониторить дороги, потому что в Киеве они плохие, и это все там бла-бла-бла. Не, ну это серьезное приложение. Да, серьезное приложение. То есть контекст, серьезное приложение, серьезная команда. Они были в группе Б. Сразу же все, у них были заполнены все табы по квалификации, включая два. Включая трех человек, которые взялись за 3D, пойти, по крайней мере, посмотреть, что случилось. Перезвони маме. Кодили, поднимите, ребят, руки, пусть на нас посмотрят. Посмотрите, каким составом. Я просто узнаю, что... дизайнер. Это, не это девушка, это девушка-дизайнер. Похлопайте, каким составом. А. Фактически приложение сделали ну, силами в полтора земляков Серьезно. Молодцы. Молодцы, на самом деле, молодцы. Можете похлопать просто так, пока не зачем. <реклама> <реклама> команда начинающих. Это команда, которые были в группе А, ну скажем, ну начинающих, но они не пошли 3D решать. Вот. У, них были проблемы, которые вот они по ходу решали с ними, вот и, и Игорь, и Саша здесь работали. На самом деле вы проделали огромный путь, вы за сегодня пробежали, ну, хороший, крутой марафон. Но вы по сравнению с командой, которая вот это вот ходила, вы еще будете бежать и бежать очень, долго. Вот. То есть теперь вот аудитория знает контекст. У нас соревнуется одна продвинутая команда. Одна команда, которая только начинает, но ну, очень хорошо продвинулась и обещает быть продвинутой в будущем. Мы очень хотим, чтобы все перезнакомились, познакомились, а потом дальше мы... Мы уже в контактах. У нас общие репозитории, все в скайпе. В скайпе и не в контактах. Сейчас позволишь, что у нас... И приложение делали под вот такими силами, о которых я говорил. Вот Теперь мы будем переголосовывать, учитывая то, что вы знаете контекст, то есть, ну, ваши решения. Давайте уже в течение голосовать тех, кто голосует, чтобы было как -то. Да, просто да. вообще. Да, да давайте вообще, чтобы было Да. то есть, я, я да. Бы, да. То есть, команды номер 16, 14 <свят> и <или> команды <свят> номер 2 не голосуют вообще. А теперь мы голосуем да. по новой. Команда номер 16. Я а я Команда номер 14. <говорит> команда номер 2. <говорит> команда номер 16. У <говорит> нас <говорит> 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 <"Haz говорит> есть приз для команды победителя. Подходите сюда, пожалуйста. Мы потеряли движение одного участника, он уехал, ему надо было ехать. Но вы его найдете по месту. Я, я его когда... онлайн сейчас Не, а вы его ему... Позвоню. Приз примените все вместе, все равно. Ну что? Да, конечно. Это специальный специальный диплом. Очень ценный приз. А он такой единственный в одном экземпляре. Команда номер 16 победили Хакатона. И специальный приз для того, чтобы укрепить командный дух, это поход в пейнтбол на 5 человек. Спасибо всем, кто были с нами. Это был первый хакатон. Было много Технических неполадок. Надеемся, что у вас остались хорошие впечатления, несмотря ни на что. И мы просим всех собраться здесь, чтобы мы сделали групповую фотку всех. Еще раз спасибо всем за участие. Поаплодируйте себе за то, что вы выдержали.